Волк и волчица. Белорусская сказка. Разговорилась однажды волчица с волком. Плохо тебе, волк, живется, вздыхает волчица. Почему? Поглядел на нее волк. Ты все по кустам шастаешь, от людей скрываешься. Пробурчал волк. Ты ведь тоже от людей прячешься. Нет, я там, где хочу, там и хожу. И никто меня не видит. Ну уж это ты врешь, голубушка. Не соглашался волк. Тебя видят так же, как и меня. Что ж, ответила волчица. Посмотрим. Покрутил волк головой и говорит. Коли так, то давай проверим. Я спрячусь в кустах, а ты ступай в поле. Посмотрим, заметят тебя люди или нет. Ладно, согласилась волчица. Посмотрим. Спрятался волк в кустах, а волчица вышла в поле. Увидели ее и подняли крик. Волк, волк, бей его, бей! Услыхал волк из кустов, что его поминают, задрожал от страха и ай да в лес, бежит и думает. Странно, ведь волчица на поле вышла и ничего, а я в кустах сидел и меня увидели. Догнала его волчица и спрашивает. Ну что, чья правда? Отдышался волк и говорит. Твоя правда, ничего не скажешь, как бы не поверил никогда бы. Не поверил.